сейчас только мы вебку с Сашенькой включим. Да, Саш? Да. О, все, нас видно? Нас видно? Смотрите, короче, мы будем сегодня проходить Terraria World 4. Поехали. Сантимочку, городская. Заходим. Да, Сан? Да. А тебе не странно? Тебе не кажется, что странно, что вебка всегда здесь? И у блогеров, и у нас всегда вот здесь. Какой сегодня стрим? Я предлагаю помидор. Потому что я люблю помидоры. Давай помидоры. Давай вообще просто. Давай вообще грушу. Ты грушу любишь? Я ежевику. И я люблю. Это мне кажется, знаешь что? Что для фабрики лучше реально питьевую. А это для этого. Смотри. Короче. Это вот для луны возьмут, Нет. Для луны это для подземелья. Ну то есть смотри. Красный это а потом он ежевика. А ежевика где? В лесу. Черный. Я хотел на фабрику, но черный не. Сейчас на 18 перепрыгнем. Нет. О, реально баскет прикольный. О, там деревья. Мне кажется, Саша, да? Кстати, ребята, извините, что не вышли то, что вы меня такое очень много смотрели. Короче, такая проблемка очень фиговая. Я заснял, как мы проходили дремучий лес, но потом он почему-то у меня удалился. Поэтому я не знаю почему. Ну извиняйте. Извините нас, пожалуйста. Мы, когда пройдем Red Bull, перезапишем. Да, мы можем второй раз переходить. Ну ладно, вам, я думаю, сейчас будет тоже фабрику интересно смотреть. Кстати, ребят. Медаль улучшена, красава, Максим. Блин. Вы помните, у нас такая же уже фигня была реклама? Или нет? Это вот, да, я помню эту рекламу. Так. Вот, кстати, вам прикольные игры из рекламы. Можете быть теперь проверять. Вам интересно. Да, Сань? А особенно качайте две игры. Grand Mobile и Матрешка. И Shadow Fight. Максим, а другой уровень? Может, там фабрика открылась уже? Да, извините. Блин, остался последний Надо уровень. все на золото пройти. Чоп-чоп какой-то, да? Ладно, перепройдем. Да, Максим? Сейчас уже надо все на золото проходить, да? Да. Так, Ну ничего страшного, так же интереснее, да, Максим? Ну да. И контент интереснее. Да. У нас, кстати, ребята, скоро будет вообще очень интересный контент выпускаться. То есть, как у Влада 4, то есть, там 24 часа в машине. Если хотите, мы заснимем, да, Саш? Да. Пишите в комментах. Например, также кто последний выйдет из машины, тот проиграл. Тут выиграл. Или, например, ребят, я вам спойлер, будет, короче, 24 часа в коробке. Это только будет в городе, это вам спойлер на видео. Но мы не скажем, когда оно выйдет, да, Сань? Угу. Так, потому что это секретик. Все, у нас золотая звезда. Осталось только пройти уровень. Нажать на кнопочку. Нажать на эту кнопочку. Сейчас сюда ниндзя прискачет. Дебильный, да? Есть. И добиваем его. И уходим. Все.
Сейчас уже фабрика. Все, давай, Максим. Всё. Кстати, ребят, я не донатил, извините. Все, ребят. А. 30-й, точно, точно. Как же мы забыли, Максим? Да, блин, точно. Я думала, мы уже все прошли. Ты тоже? Да. А вот в чем фигня. А ты зачем босса не ударил-то? Ты мог там босса ударить. Проскочи. Мы бы, мне кажется, если босса сейчас прошли, Максим? ребят, то мы бы с вами уже бы нам не надо было на это посмотреть. Кто подумал, что у нас уже босс пройден? Да. Я тоже подумал, что не был прыгнуть. Извините, что камера потряслась. Ай! Максим, ты зачем это сделал? Не надо, не надо, дядя. Не надо, дядя! Не надо, дядя! Нет! Раз, два. Сейчас удар будет. Удар в лодочник. Да. Опять эти бензопилы. Нет! Ты видел? Он не прыгнул! Он не прыгнул! Это нечестно! Ударяй! Я забыл. Я дебил. Он не прыгнул, я вам говорю. Я вам правду говорю, он не прыгнул. Ты видел? Я нажимаю, а он не прыгает. Так давай, Максим, в этот раз. Бей. У нас бы уже сейчас 2 было снесено, да, если бы Да. ты не- Если ты не затупил. Если бы я тогда не спал, у нас бы вообще сейчас, может, босс был бы пройден, да? Да. Давай, знаешь, что сделаем? Если бы не твоя очередная ошибка. Давай ты сам. Бьем. Тут хотя бы одна будет, можно даже так ставить, да? Мама! Вперед! Я хочу на него запрыгнуть. И зачем? Зачем я это сделал? Ау! I'm gonna lose! Lose! Оригинал! Нам надо держаться, да, сын? Мы, мужики, мы держимся. На пятах. Железная пята. Как особенно. Все, пошла жара. Да, сын? Да. Сейчас будут эти ниндзягу падать. Уворачивайся. Лего ниндзяга. Он прям стреляет прям надо мной, да? А ты можешь уклониться от его атаки. Да, просто стоишь и просто резко, да? Чё думал? Все, нам говно. Нам хана. Нам хана, да? Скажи нам хана. Уклоняйся! Ладно, сейчас просто на него не на этого да? Тям, пошла. Сейчас? Не, ну сейчас будет легко. Ну сейчас будет легко, если бензопилы не будет, да? Просто ударить и уйти. Хорошо. Мне кажется, если бы он на нас приземлился, он бы раздавил. Мне кажется, если бы он на нас приземлился... Это просто что это будет печалька. Да! Красава. Мне кажется, если бы он на нас прыгнул, он бы просто раздавил, прыгал, и у нас бы лепешка была бы прикольная концсцена. Коровья Да? лепешка. Была бы концсцена прикольная. Такая бы коровья лепешка. Поехали! Фабрика. Не, мы лучше так будем подходить. Так, поехали. О, фабрика, ребят! Да, 31 уровень. Все, давай. Мы
Мы где-то до конца жизни, либо до 35-го, да? Да. Потому что у нас съемка долго не должна быть. У нас уже видео 10 минут идет. Уйди, золотыш! А-а-а! В следующем видео мы возьмем ежевичку. Видео для детей, кстати, ребят. Исключительно не для взрослых. Не, ну, все могут смотреть. Просто это можете своим детям, если что, будете давать. У меня в лайке такая же была штука. Мяу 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 мяу. Мама! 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 Сразу прыжочек. Мама! Сразу! Сразу! Как мы выжили, да, сами? Мама! Мама! Это же вообще какая-то фиаско, братан! Это фиаско! Это, братан, это фиаско, братан. Встали. Покатились, покатились. Максим! Есть. Максим, а вот теперь жми. Максим, почему ты не восстановился сразу на старте? Зачем? А на 42-м уровне будет жопа. Из-за того, что появятся пиликалки? Нет. Из-за этого. О, ну все, сейчас. Я ненавижу эту штуку. Особенно если с монетами. Что? И жесть. Да! Просто со всеми тремя монетами. Не помер. Братаны, девчонки, это же Габелла. Куда? Куда? Куда у нас вебка переместилась? Мы такие жмем. Вот ты сейчас обоссался. Мы жмем эту вебку. Бара-бара-бараш. Ой, пиликалка, привет. Нет! 2 жизни. Сняло. Пиликалка, блин. Гара-бара-бараш. Ребят, это Габелла, да, Сань? Максим, подожди. Да, помню. Это Габелла, это фиаско, братан. Этот лайфхак нам будет полезен. Этот лайфхак нам полезен, да? Да. Давай разборки на ленте. Ой, я уже весь экран наплевал телефона. Ненавижу! Ненавижу! Сдохни! Блин. Новое достижение. Большой взрыв. Идеально, да? Идеально. Уйди, уйди. Это нереально. Нет, я не хочу. То, что у нас и так уже идет видео долго. Ты Ты хочешь намазаться? Не надо. Не будем. Ладно, ребят. Или на видео снимем. Нет, какая-то, да, неделя? Ладно, ребят. Всем удачи. И всем... Ладно, ребят, с вами был я, Марков Максим. И всем удачи. С вами был я, Марков Максим и Саша. Сейчас я вопрос рублю. Всем удачи и всем пока-пока.